вот это окошечко, вот фактически в нем и происходит действие, в нем Да. движутся. Да, для кукол, именно это окошечко. В Костеревском культурно-досуговом центре премьера. Творческая студия Людмилы Строгановой подготовила для детишек спектакль. Сама художник-декоратор с любовью рассказывает про каждого персонажа кукольного театра. Сейчас в руках у нас ворона. Она, естественно, в побрякушечках. Она наглая, у нее длинный нос, глаза такие любопытные. Еще среди персонажей также коровка, козочка, петушок, курочка и жучка, прообразом для которой послужила собачка самой Людмилы. А начинается постановка с диалога бабки и деда, которые предлагают ребятам угадать атрибуты разных сказок. Трепыхается еще. Такие спектакли кукольного театра стали возможными благодаря победе в конкурсе президентских грантов. Когда в 2021 году Президентский фонд культурных инициатив объявил о том, что открывается конкурс, и в этом конкурсе могут принимать участие даже бюджетные учреждения, конечно же, мы сразу, не думая, решили, что мы расширим границы своего кукольного спектакля, своего кукольного театра. И мы стали писать грант. Мы написали его, да, очень долго волнительно ждали результатов. На самом деле конкурс был очень сложный. Всего лишь только каждый 18-й проект стал победителем. По территории Владимирской области таких проектов только лишь 17. На грант приобрели звуковое оборудование, а кукол, антураж, декорации изготовили сами. Детишки встречают такие спектакли с восторгом. Их очень ждут во всех уголках Петушинского района, особенно в отдаленных территориях. График выездов расписан на ближайшие 4 месяца. А потом творческая студия «Мы и куклы» подготовит новый спектакль. И вновь порадовать детей и взрослых придут самые добрые, милые и интересные сказочные герои, которых оживят человеческие руки, любовь и фантазия. Повторяйте за мной слова. Петя, Петя, петушок, золотой гребешок. Наталья Гусева, Андрей Эзнер, Сергей Акинтьев. Телевидение Петушинского района.